Союза. Некоторые средства массовой информации заявили о том, что вот, видите ли, союзники хотят что-то в данной ситуации, приехав в Москву, отжать, отщепнуть от России. Ну, во-первых, никто сюда просто так не приехал. Это было согласовано с главой государства российского, который является инициатором Таможенного Союза в нынешнем его виде. Мы его поддерживаем и будем поддерживать. Может, кто-то и хочет что-то сегодня отщепнуть от России, потребовал в сложные времена что-то от нее, от России, но не Беларусь. Поэтому не переводите, пожалуйста, стрелки на Беларусь. Мы сюда не приехали с протянутой рукой. И если нам, нашим русским россиянам, нашим братьям нужно что-то будет, и мы на что-то способны, президент знает, мы всегда подставим свое плечо. Все страдали, Владимир Владимирович, что Путин не будет встречаться с Лукашенко, потому что вот он по каким-то причинам. Не страдайте. Мы с Владимиром Владимировичем обсудили весь комплекс проблем, связанных с белорусско-российскими отношениями. Он не такой уж и сложный. Если президенты за него берутся этот комплекс, он всегда решался. Мы не первый год президентами работаем. Всегда решаются эти проблемы и сегодня. Не надо вокруг этого создавать ажиотаж. Или типа того, как сегодня некоторые политологи и журналисты в Российской Федерации заявляют, что у Лукашенко год особый, 15-й, пройдут президентские выборы, поэтому есть шанс и возможность его отстроить. Успокойтесь, господа. Лукашенко не тот человек, которого можно отстроить. Он уже президентского хлеба накушался. Даже в самых худших ситуациях я страдать не буду. Но отстраивать меня может только белорусский народ. Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он этого захочет. И самое